Забрали аккорд. Вот. Вся крышка в грязи, конечно. Ну, ничего, это отмоется. Смотрим боковинку. Постоянно, когда цепь растягивается, она вот этот угол съедает, если сильно растягивается. А так сейчас все нормально. Сальник суховат. Кокс присутствует. Крышка клапанов. Грызюки. Смотрим башку. Тут, наверное, много-много мух было, которые писали и какали. Кокса до хрена. Капец за хрена. Масло чернющее, хотя недавно новые заливали. Цепь в порядке. Натяжитель получается, как у нас не было. Так. Вот он, натяжитель. Выход у него малый, значит цепь не растянута. А чё же брякала? А брякала у нас вот эта система. Баланс, это получается насос. Почему? Потому что у нас вот разлетелся каблучок. Вот он, часть сегодняшнего каблучка. Вот он. Вы настроите еще. Вот часть каблучка. Он разлетелся. Железо туда в поддон ушло. И цепь, получается, она вообще брякала. Вот.